Вітаю, шановні друзі, в ефірі програма Гаряча лінія. Я Катерина Тригубова. Працюємо ми в прямому ефірі. І я дуже рада вітати нашого гостя. Сергій Євгенович Жуковський, начальник навчально-методичного центру цивільного захисту і безпеки життєдіяльності Миколаївської області. Вітаю вас у нашій студії. Тема нашої розмови навчання населення діям під час надзвичайних ситуацій. До нашої розмови можна приєднуватися. Телефон студії незмінний 76 92 42, 76 92 42. Будь ласка, якщо вас зацікавить наша інформація, якщо з'являться якісь питання, будь ласка, телефонуйте і ставте свої запитання нашому гостю. Сергей Венч, давайте начнем с самого начала и напомним нашим телезрителям, что такое гражданская защита, и розкажем о единой системе гражданской защиты, которая существует в нашем государстве. Ну, прежде всего, хотелось бы отметить или акцентировать внимание о том, что гражданская защита это функция государства. Направлена цель гражданской защиты это прежде всего защита населения, территории, окружающей среды, имущества от чрезвычайных ситуаций, которые... Либо предполагается, что они могут возникнуть, либо возникают. Обеспечение гражданской защиты возлагается на единую державную систему. Единой государственной системой гражданской защиты руководит кабинет министров во главе с премьер-министром страны. Она состоит из двух основных подсистем. Прежде всего это территориальная подсистема, которая создается в областях. И э, на конкретных территориях действуют дополнительные еще функциональные подсистемы. Если говорить простым языком, это вертикаль, министерств, ведомств, всех, всех наверное, социальной сферы. В жизнедеятельности человека сюда входят и такие структуры, как МВД, государственная служба по чрезвычайным ситуациям и, собственно говоря, и Министерство образования, здравоохранения и так далее. И так далее которые... То есть во всех этих структурах, если мы правильно понимаем, да, есть специалисты, которые в случае чего объяснят, разъяснят, помогут. Ну, Или же как это я не так бы сказал, э, не просто специалисты угу. существуют э, определенные формирования гражданской защиты, которые располагаются на конкретных территориях и которые позволяют выполнять практически любые задачи при угрозе возникновения либо возникновения чрезвычайной ситуации. А сколько это, это человека, кто туда входит, какие специальности? Это нужно э, различное количество. Вы поймете, угу. э, почему. Сюда входят и э, энергетики, инженерно-коммунальные службы различные, торговля питание, транспортная коммуникации, материальное обеспечение и так далее, и так далее. Это порядка 11 служб, которые, как правило, всегда активно работают во главе с комиссией, Державной комиссией. Вот, и на конкретной территории во главе с губернатором, первым заместителем вот, э, существуют определенные планы привлечения сил и средств в случае возникновения конкретных ситуаций. И э, для того, чтобы неукоснительно они исполнялись, в определенные сроки периодически, системно проводятся специальные э, региональные учения, тренировки. Они могут быть объектовные, локальные, какие угодно. Вот, и это в конкретные периоды весьма активно задействуются и люди готовятся. Они должны быть обучены и натренированы. А если, например, взять какое-нибудь предприятие, вот давайте возьмем нашу телерадиокомпанию. У нас тут работает около 200 человек, да, вот, будем считать. Вот наше предприятие чем оно должно быть обеспечено, какими специалистами, допустим, для того, чтобы у нас в случае какой-то такой вот надзвучайной ситуации, да, чрезвычайной ситуации, было правильно выработан алгоритм действий, допустим, всех сотрудников, как они должны действовать. Вот кто у нас должен быть, какой специалист? Инженер по технике безопасности? Инженер? Безусловно. Так. Но, Давайте э, это вот именно какие-то практические, да. Каждое предприятие должно иметь, прежде всего, угу. разработанный план действий. Он обозначается, прежде всего, организационным приказом об организации гражданской защиты на конкретном предприятии. В зависимости от количества работающих, скажем так, более 50 человек, как правильно это основная масса предприятий, на них работают разработаны, созданы специальные формирования, которые существуют и на вашем предприятии, в том числе. Вот, сюда входит и противопожарное звено и медицинское обслуживание, и охрана правопорядка в случае возникновения. И э, в зависимости, по необходимости, это э, может быть еще целый ряд формирований и э, снабженческая какая-то деятельность, то есть обязательно в обязательном порядке существует резерв определенный. Все это оговорено соответствующими приказами, планами привлечения э, силы средств и так далее, и так далее. с, с определенной периодичностью эти планы отрабатываются, тренируются, то ли совместно с определенными службами, такими как Главное управление по чрезвычайным, государственной службы по чрезвычайным ситуациям в Николаевской области, привлекаются обязательно органы власти, то ли районного значения, то ли городского уровня, как в частности, вот по вашему предприятию имеется в виду. Вот, поэтому, в принципе, все формирования уже на сегодняшний день должны быть полностью обучены, вот и натренированы. Понятно. У нас, конечно, в нашем государстве сейчас такой период, что чрезвычайная ситуация, особенно, да, мы сейчас пошли по пути, конечно, такого развития и высокого технического, уже есть определенный уровень технического, техногенного развития, и все не стоит на месте, и, конечно же, чем сложнее, допустим, система техническая, чем больше у людей, я не знаю, каких-то приборов, да, тем становится более вероятным возникновение вот такой вот чрезвычайной ситуации, то есть... Где-то что-то может взорваться, где-то какое-то неправильное э, обращение с, с чем-либо. Да? Опасные вещества. И да. Да, с опасными этими веществами. И э, сейчас, кроме всего прочего, добавляется еще такая вещь, как нестабильная ситуация, к сожалению, в стране, связанная с э, действиями, с ситуацией на востоке Украины. Поэтому следующим нашим вопросом будет все-таки вот как действовать в... тех случаев, коли, наприклад, ви знаходите на улице какой то опасный предмет. Сначала мы ми э, відеоролик небольшой такой от ОБСЕ, а потім будемо говорити. Знайшов щось схоже на боєприпас. Телефонуй 101. Не намагайся знищити боєприпас самостійно. Не торкайся боєприпасу. Не намагайся його розібрати. Не витягай його з землі. Пам'ятай, у випадку самовільного спрацювання боєприпасу розліт осколків може становити понад півтора кілометра. Наслідки подібних дій можуть бути фатальними і призведуть до травмування чи загибелі всіх людей, які опиняться в районі вибуху. За допомогою підручних засобів огороди місце знахідки. Не допускай сторонніх осіб до прибуття рятувальників та міліції. Не будь байдужим. Попереди всех, кто может быть поблизу, про небезпеку. наши постоянные телезрители, да и зрители других телеканалов, естественно, всегда в новостях замечают сюжеты о том, что найден боеприпас, допустим, в Великой Отечественной войны. Это тоже до сих пор продолжается, хотя прошло уже очень много десятилетий. Такие находки бывают и в нашей области. Кроме всего прочего, тоже неоднократно и в нашей области мы делали сюжеты совместно с пресс-службой нашей державную службы надзвичайных ситуаций в Миколаевской области, о том, что да, найдены боеприпасы в большом количестве, находили их просто люди, которые живут в селе, либо же во время прогулки каких-то путешествий, туризма. И слава богу, что у нас это как-то заканчивалось, действительно, люди были так настроены, что они звонили все-таки 101, либо же звонили в, в МЧС уже непосредственно, и уже просили, что приедьте, посмотрите, и действительно специалисты работали, и все заканчивалось благополучно. Давайте напомним алгоритм действий. Знаете, ну, судя по вот этому фильму, тут более чем доступно. Ну да, кратко, но доступно. Да, сказано, емко так вот сказано, какие должны быть действия. Я бы охарактеризовал это проще, причем это касается не только вот нахождения, не обязательно слишком явно видно, что это предметы имеют опасный, несут в себе характер. А, собственно говоря, любой, любое действие нестандартное то, что непривычно для нашего взгляда в повседневной жизни. Это может быть пожар, это может быть ну, какая-то ситуация природного характера необычная, либо требует помощи люди там, на льду, да где угодно. Прежде всего нужно сообщить максимально принять меры к тому, чтобы сообщить. Если это взрывоопасные предметы 101, либо 102. Как правило, не как правило, а, собственно говоря, тоже расписаны действия и сотрудникам милиции, особенно участковых, при получении такого сигнала они прибывают сразу на место, всегда действуют очень оперативно, вот и, скажем так, исчерпывающие действия, то есть ограничивают доступ посторонних людей, в окружающих людей к месту нахождения предмета, по их мнению, потенциально опасного. После этого приезжают специалисты из государственной службы по чрезвычайным ситуациям и э, принимают меры к ликвидации угрожающего предмета. Конечно, они его классифицируют прежде всего и после этого уничтожаются на специально отведенных местах. Поэтому... К счастью, на территории Николаевской области, ну, я не владею, во всяком случае, такими сведениями, чтобы где-то происходила беда. Я имею в виду при уже уничтожении специалистами предметов. К сожалению, были случаи ранее, не в прошлом году, когда находят люди такого рода предметы и пытаются их либо разобрать, либо сознательно разбирают, понимая, что это снаряд, разбирают целью ну, получить какую-то, наверное, экономическую выгоду и не представляя, каким последствиям это может привести. Люди ну, 5, погибают или 5, в значительной 5, степени ранят назад себя. лет назад было очень достаточно большое количество случаев, когда на э, таких несанкционированных под, полуподпольных, скажем так, э, пунктов приема металла Металлы, вот как раз верно. и происходили такие случаи. То есть привезли очень здорово заплатили денежки, и тут же всех при начале, так сказать, разборки вот этого боеприпаса и погибали, и линзы, да, погибали, да погибали, и погибали конечно. люди, оставались инвалидами, к сожалению. Вещь. Ну, сейчас это вроде бы как-то немножечко вошло уже в такое русло достаточно. То есть, ну а потом уже, естественно, если люди Если люди, примут, если люди пони, э, принимают меры к тому, чтобы не допустить э, людей, э, посторонних людей, Пересеченные граждане кажут, к месту этому то, ну тогда тем более честь и хвала, это высокая осознательность людей и неравнодушие. Это уже другого стоит. А мобильные консультационные пункты. Давайте поговорим о них, что это за подразделение, что входит в их... Задачи у нас есть видео, не монтированное, которое вы можете прокомментировать. Давайте, может быть, мы его запустим, да? Вы будете рассказывать, что это, как это, где это, и потом дальше мы уже более подробно об этом поговорим. Хорошо? Если позволите, вот прежде чем mm -hmm, показывать да. видео, я бы mm -hmm. хотел буквально пару минут сказать о том, что одной из основной задач государства mm -hmm. и уже конкретных подсистем территориальных, в частности, является как раз подготовка населения, обучение населения правильным действием во время либо угрозы возникновения ситуации различного характера. Она может быть и природного, и техногенного, и социального, как вы только что упоминали, абсолютно различного. И главное научить э, людей не допускать ошибок в своем поведении. Есть такая вот расхожая фраза ⁇ "Навченый значит захищенный». Ну, наверное, она имеет право на существование и мудрая вещь. Поэтому существует целая система обучения населения. Прежде всего, население подразделяется условно как бы на три группы. Это работающее население, учащееся население и неработающее население. Работающее население – Видно, целый низкий законодательных актов обучается в рабочее время по месту работы. Четко разграничены те категории людей, по каким программам должны обучаться и Этим занимается как раз наш учебный методический центр областной. Есть э, наша учащаяся молодежь. Это, я считаю, вообще очень благодарная такая категория э, слушателей, которые схватывают все на лету, которые не просто э, понимают, что нужно делать, и по 300 раз им разъяснять не надо, а они еще прекрасно влияют в составе своей семьи, соседей и так далее, как правильно рассказывают. То есть это реальные хорошие помощники. И в системе Министерства образования есть все необходимые распорядительные документы, которые обязывают учебные заведения уделять этому вопросу достаточно много времени, начиная от дошкольных заведений наших детских садов и заканчивая институтами. В настоящее время я с абсолютной уверенностью говорю, что по всем абсолютно и школам и всем категориям учебных заведений проводится огромная работа как со стороны и преподавателей как со стороны органов власти как со стороны э, Главного управления по чрезвычайным ситуациям и в том числе Учебно-методического центра для того чтобы помочь методически и максимально большее количество наших нашей молодежи вот обучить как нужно себя вести в различных ситуациях и то население, та часть населения, которая не работает, которая не может получать информацию организованно по месту работы, это предусмотрена третья система получения информации, это при э, органах местного самоуправления, то есть это либо при ЖЭКах существуют везде практически конституционные пункты, буквально недавно органами власти они были все проверены, вот в частности в городе Николаеве и во всех остальных городах, и в сельской местности это э, при сельских советах точно так же состают, э, создаются конституционные пункты, на которых есть все необходимая информация, необходимый материал, который может обеспечить информацией местное население. Самый необходимый плюс к этому существуют, естественно, современные методы информационных технологий. Это, конечно же, СМИ, это интернет, это сайты. Очень много информации можно получить, практически всю, как на сайте областной государственной администрации, управления по чрезвычайным ситуациям, администрации главного управления по чрезвычайным ситуациям, конечно же, если говорить о городе Николаеве конкретно, это на сайте городсполкома, там тоже большое внимание уделяется этому вопросу управлением по чрезвычайным ситуациям города Николаева на высоком профессиональном уровне, надо отметить. Вот. Поэтому, ну и конечно, хочется отдельно отметить, буквально недавно еще, и месяца не прошло, как создан консультационный пункт на... Центр, извините, на, в составе главного управления, и люди могут получить любую консультацию, э, если нет под рукой ни интернета, ни, ничего, то есть набрать 101. Э, мы помним все, что с мобильных телефонов это бесплатно абсолютно. И э, если это консультационного характера информация, то сразу включает круглосуточно работающий консультационный центр, который поможет смоделировать конкретную ситуацию, ответить на те вопросы, которые возникают, даже если это не касается конкретно Николаевской области, а может быть, какой-то другой. Вот. И помочь людей, людям в информационном плане, конечно же, они в состоянии сделать и... Они готовы это делать, уже все работает. Ну вот, и сто раз услышать это хорошо, а вот посмотреть один раз Да, еще и вот как раз мы сейчас, же? да, посмотрим у -у -у. Оди, один из тех способов, инструментов эм, получения информации населением. Вот как раз сейчас можно и посмотреть. А на хочу него. напомнить, значит, это мы будем сейчас смотреть. Э, будет работа у нас уже пошла, работа консультационного пункта на базе гипермаркета Таврия В. Вот что делают, раздают, я так понимаю, литературу, которая поможет Да. Значит, здесь, да? Э, э, да, здесь находится различного рода mm -hmm. информационная литература. Здесь есть наглядные пособия. Здесь э, э, в этих, э, в этом мобильном консультационном пункте, который будет работать по всей Николаевской области, mm -hmm. это работа организована областной администрации и Главное управление по чрезвычайной ситуации. Mm -hmm. Значит, э, здесь э, она начала работать в городе Николаеве, понятно, потому что здесь наиболее, наибольшее сконцентрированное количество населения. Значит, здесь можно получить первые первичные знания, что касается оказания э, домедичной допомоги. Сейчас, секундочку, у нас есть звонок в студию. Здравствуйте, слушаем вас. Здравствуйте. Говорите, пожалуйста. Взорвался звонок, пожалуйста, еще раз наберите нас, а мы продолжаем. Ш... Одним Ш... из инструментов, можете... который является достаточно активным, это вот э, мобильный консультационный пункт, который э, сегодня работает в местах массового скопления людей, это э, в супермаркетах, ну самых больших, скажем так. И э, хочется выразить э, спасибо, сказать руководителям. И дома торговли, и эпицентра, и всех остальных крупных супермаркетов просто не просто с пониманием, а с желанием максимально удобно организовать работу сотрудникам этого мобильного консультационного пункта, для того, чтобы как можно больше людей охватить информационным материалом и показать на, на практике, как нужно осуществлять какие-либо действия, в том числе и оказать первую доврачебную помощь. Хотя, вы знаете, хотелось бы акцентировать внимание на том, что э, в повседневной жизни э, медицинскую помощь, даже доврачебную первую, э, ну, имеют право в правовом поле находиться и оказывать эту помощь ну, определенной категории э, профессий, я бы так сказал. К первой категории относятся, конечно же, это спасатели. Вот и всего три категории существует. Это и сотрудники милиции, и бортпроводники и так далее, и так далее. Но прежде всего к первой категории это спасатели относятся. Они проходят как раз вот специальные виды подготовки для того, чтобы не навредить, скажем так. Но когда происходит, знаете, ситуация, что рядом нет нет подготовленных людей, а человек или стекает кровью, или ну, угроза, явная угроза жизни человеку, то, конечно же, любая помощь, она будет, наверное, бесценной. И желательно, чтобы человек хотя бы язык какие-то понимал. Но сейчас очень популярны курсы, которые проводятся при организации «Красного креста». Очень много людей туда приходит, записывается, проходят обучение. А у нас есть видео как раз это видео отработки с манекеном. Как это все выглядит? Давайте посмотрим, а Сергей Ивеньевич прокомментирует нам, пожалуйста. Так, ну, что это сейчас у нас? вот на этих кадрах мы с вами видим как раз как идет подготовка, специальная подготовка, обучение mm -hmm. э, наших спасателей, mm -hmm. сотрудников главного управления, которые непосредственно принимают участие в ликвидации чрезвычайной ситуации. Вот они, как видите, на практике учатся оказывать первую доврачебную помощь. Это как раз вот те люди, которые имеют на это полное право и находятся в правовом поле, когда это осуществляется. Дыхание, восстановление да. дыхания. Здесь э, специалисты э, медицины катастроф, вот это, ну, наверное, самые развитые, самые высокопрофессиональные люди, которые в экстремальных условиях оказывают медицинскую помощь. Вот, вот вы видите, сотрудники уже в форме, учатся, чтобы, как говорится, не навредить. Сложно. Мы пробовали работать с нашим оператором, с манекеном, как раз когда э, снимали сюжет о курсах. Вот сложно, сложно действительно. И это ну, не то, что его не сразу получается, это нужно тренироваться и тренироваться для того, чтобы и правильно сделать, и еще не навредить человеку, не сломать ему да. ничего больше, и как-то действительно восстановить его и вернуть, скажем так, к жизни. Сейчас это очень серьезные мы вопросы обсудили. Не менее серьезный вопрос ⁇ это одни дети дома. Сейчас у нас карантин, карантин вот просто да. сейчас до 4 числа, включительно потому что вирусное заболевание, грипп. Потом будут каникулы, тоже весенние каникулы. Дети много времени будут проводить вне родительского внимания, скажем так, родители будут переживать. Что вы можете посоветовать родителям, как они должны настроить своих детей, чтобы дома не случилось к маминому приходу какой-нибудь вот чрезвычайной ситуации? Ну, к мамину или к папиному или к папинам, да. или к бабушке, собственно говоря, это весьма актуально и э, сегодня это в целом и чрезвычайную службу э, беспокоит, чтобы не было всплеска различных нестандартных ситуаций возникновения, связанных с бытом с нашим, особенно и по причине детской шалости, и не только с огнем. Поэтому хотелось бы обратиться к всем родителям, у которых остаются, ну, скажем так, без надзора дети какое-то время, даже весьма незначительно, прежде всего ограничить доступ к включению электробытовых приборов, различного характера, не только нагревательных, а загали. И, конечно же, не забывайте о тех источниках воспламенения, которые есть, и свободно может дотянуться к ним детская рука. И, ну, собственно говоря, посмотреть, что может быть в доме такого, что может навредить. Обращайте, пожалуйста, на это внимание. Идите, Спасибо большое. Вопросы. К сожалению, наше время эфирное на нашу программу, на программу Горячей линии, оно истекло. Я вам очень благодарна за то, что вы были в нашей студии, благодарна Спасибо. за интересную и очень полезную беседу. За інформацію, приходіть к нам ще обов'язково. Я дякую вам, шановні телеглядачі, за те, що ви залишаєтесь з каналом Миколаїв. Знову ж таки, повторюся, хай так буде і надалі, а ми будемо готувати для вас цікаву, корисну і свіжу інформацію. Нехай щастить і до побачення!